У ребенка сопли, кашель, болит горло. Срочно нужны антибиотики? Ну, конечно, нет. И хватит давать ребенку антибиотики на всякий случай. Чаще всего ребенок болеет вирусной инфекцией, а при вирусах антибиотик не то что не нужен, но может быть и опасен. Антибиотики будут работать при инфекции, вызванной бактериями, а никак не вирусами. Чтобы каждая мама самостоятельно могла разбираться, нужны ли ребенку антибиотики или нет, всего лишь нужно сдать общий анализ крови. В своей шпаргалке по расшифровке анализов я рассказала, как это сделать. Читайте описание.